В принципе, коллега дал здесь комментарий, то есть добавить нечего. Везение сегодня было не на нашей стороне, что я могу сказать. Претензий каких-то команде по самоотдаче, нежеланию там играть. Я не имею никаких, кроме того, что там есть какие-то ошибки. Но ошибки всегда допускают и есть, и будут ошибки будем разбирать. Ну, видите, на первой минуте такое несчастье. Споткнулся человек. Пропустили мяч. И реализации нет тех моментов, которые создаем. Ну что, значит, такой наш уровень. Александр Ильич, на вашу думку, как сегодня позначилась на игре Славутича отсутствие Гуда и Тарасенко? знаю, как позначились. проиграла значит, позначили, значит, не хватило чего-то. Может, был бы Тарасенко, может, не упал бы, как этот упал листопад. Был бы гуд, может, было бы больше какой-то осмысленной игры, какой движения Ну, хотя к этим ребятам тоже предъявить какие-то претензии я не могу. Но все-таки, когда одним составом команда играет, наверное, взаимодействия какие-то на футбольном поле они более продуктивные, чем когда ты вклиниваешь человека, который там не играл на этой позиции, или давно не играл. Перестроение они сегодня нам пошли не на пользу. Хотя, видите, были моменты, нужно было забивать. Чего-то не хватает, поэтому эти футболисты играют во второй лиге, а не где-то в другом месте. Вот. Так они, если не поймут, не будут расти, а так и останутся. А дальше их ждет первенство области.